Приветствую всех, дорогие друзья! С вами вновь Тимур Баньков, и вы на канале Баньков про бани. И сегодня я вам хочу представить такую замечательную отопительную печь-камин Black Stove 13, производство завод «Березка». Немножко к цифрам. Высота данной печи 1,20 м. Как видим, печка очень большая, добротная, выглядит дорого-богато. Ширина у нее 900, глубина 600. Диаметр дымохода здесь используется 150, возможно установка как верхняя установка, так и задняя установка дымохода. Стекла здесь идут размером 500 на 300, каждое стекло, стекла панорамные, и полностью у вас круговой обзор пламени идет. У этой печи очень много регулировок. Начнем сверху. Здесь идет такой вот язычок. Благодаря открытию, вот мы сейчас открываем, здесь вот видно вот это вот отверстие треугольной формы, от большего к меньшему мы можем закрывать и открывать. Это нам дает возможность доступа свежего воздуха на переднее стекло топки, чтобы переднее стекло у нас не закапчивалось. Также для боковых стекол предусмотрен поддув воздуха. Поддув осуществляется уже здесь через перфорацию снизу. Также у нас идет поддув воздуха в верхний слой горения, это подово горения, благодаря вот этому рычажку. То есть мы открываем, и воздух уже по каналу проходит через зуб-отбойник перфорированный и опускается вниз и осуществляет подово горения. Но это нам нужно после уже активного горения. Активное же горение у нас происходит благодаря вот этому рычажку. Здесь тоже идет отверстие треугольное от минимума к максимуму. И здесь у нас открывается уже горение. Давайте покажу. Это у нас доступ воздуха в зольный ящик. Здесь мы видим, как открывается отверстие для зольного ящика. Вот здесь он находится, здесь собирается зола. И воздух у нас попадает уже на чугунную колосниковую решетку. И что касается топки. Топка у нас с дополнительной футировкой из чугунных плит толщиной 2 сантиметра, с дополнительным вот таким вот декором в виде огня. Это очень красиво. Ну и за счет того, что толщина 2 сантиметра, это и дополнительная защита задней стенки топки. И, конечно же, это теплоаккумулятор, меньше расходуется дрова. Сверху мы видим, это перфорированный зуб-отбойник толщиной 5 мм. Он состоит из двух пластин, между которыми как раз таки проходит воздух для подового горения. Благодаря этому обеспечивается и красивое горение пламени, и правильное распределение кислорода внутри топки. Дверца у нас закрывается плотно и герметично, благодаря вот этому вот негорючему жгуту. Закрывание здесь идет двойное, вот за счет такого вот язычка и притвора. И удобная, очень ручку удобно держать. Закрываем, все, защелкнулось, ничего не шатается, все добротно, хорошо. Дополнительно также у каждого стекла здесь установлены такие вот ограждения. Это и дополнительная красота, и, конечно же, безопасность для стекол, чтобы дрова изнутри не упали на них. Дрова здесь можно хранить внизу под топкой. Дрова помещаются длиной до 60 сантиметров. Это удобно, не нужно заказывать специальной длины дров, то есть можно использовать стандартные дрова. Печка у нас черного цвета, с таким вот перламутром даже, можно сказать. Не знаю, как на видео это будет видно. Очень благородный цвет, очень хорошо тоже сочетается с черным дымоходом фирмы Ferrum. И напоминаю, конечно же, что эта печь все-таки отопительная, и одновременно это печь-камин. Приготовить на ней еду не получится, но зато вы сможете наблюдать очень красивый огонь вечером с семьей. Данную печь можно приобрести у нас, ну а в следующих роликах мы покажем, как эта печь работает. Не прощаюсь с вами, увидимся в новых роликах.